very happy to be with you today, even though in electronic format, to discuss together education opportunities in Cyprus. Are we having someone who's translating this, or should I just call one? Yes, I'm going to translate you. Hello. Yeah, okay. So I don't speak too much, so you can. Yes, yeah, sure. Кипр предлагает достаточно много возможностей для обучения и в средней школе, и в старшей школе. Having lived and worked in Russia for almost 4 years, I'm fully aware that Cyprus is mostly known to the Russian public as a holy destination for its beautiful beaches, its warm Mediterranean sun, and its delicious cuisine. Я знаю, что многие россияне любят Кипр за его пляжи, за очень вкусную еду. Nevertheless, there is more to Cyprus than its physical environment. И также за его природу. It is also an aspiring and upcoming educational center. Это также достаточно развивающийся центр образования. Education might not be the first thing that comes to mind when we discuss Cyprus, but it really shouldn't come as a surprise. Поэтому, когда мы говорим о Кипре, не стоит удивляться, то, что мы говорим об образовании. After all, Zenon, the ancient Stoic philosopher, was born in Cyprus and established his own school of philosophy in Athens in the 3rd century BC. Потому что на Кипре образование зародилось еще до нашей эры. Many centuries have passed since the Zenon, but the tradition of learning and education remains strong and guides the vision of the government of Cyprus to develop the island into an international educational center. Образование на Кипре остается все еще таким же сильным, и государство проводит различные образовательные программы. Today Cyprus has one of the highest number of university graduates per capita in the EU. На сегодняшний момент ученики, которые выпустились из различных учебных заведений в Кипре, поступают еще в учебные заведения в Европейском Союзе. With 58.2% of people aged between 30 and 34 have higher education qualifications, Cyprus exceeds the 40% target set by the EU, followed by Lithuania, Luxembourg, and Ireland. 58.2% населения имеют высшее образование и также могут продолжить обучение, например, в Люксембурге, Ирландии и других странах. Since the 1980s, when the first University of Cyprus was established, the sector of tertiary education has grown in leaps and bounds. С 1980 года, после основания первого университета на Кипре, обучение, образовательные программы увеличиваются. As a result, the number of Cypriots choosing to study in Cyprus has been steadily growing, while more and more European and foreign students choose Cyprus for their higher education. И в результате мы видим, что все больше и больше учеников из различных стран выбирают Кипр как место для получения образования. Today in Cyprus there are 3 universities which according to the Times Higher Education Ranking System are the best 1,000 universities globally. Yeah, 3 universities in this ranking system, yes. На сегодняшний момент на Кипре есть 3 университета, в которых можно получить высшее образование. The Technical University of Cyprus, the University of Cyprus, and of course the University of Nicosia. Кипрский университет и университет Никосии. It is also worthwhile to know that the student population is quite diverse. И также стоит отметить тот факт, что ученики, которые поступают на программы, они из разных стран. For last academic year, there were more than 53,000 students in Cyprus, and out of those, only 43% were Cypriots. За последний год в университетах на Кипре учились более 53 тысяч студентов.
So 53% were Cypriots, 35.4% were from the EU, and 21.5% were coming from third countries. 53% обучающихся составляют население Кипра, 55% составляют студенты из Европейского Союза, и другие проценты составляют ученики из других стран. So, before I finish my quick overview, I would like to briefly outline some practical reasons why someone should choose Cyprus to go and study there. И прежде чем я закончу, я хотел бы вам представить некоторые причины, почему стоит выбрать Кипр как место для обучения. If your motivation is to study in English without going to the United Kingdom, then Cyprus probably is your best choice. Если вы хотите продолжить впоследствии свое обучение на английском, то обучение на Кипре — это ваш лучший выбор. All universities in Cyprus offer courses in English, while English is widely spoken in the island. Все курсы проводятся на английском языке, и английский достаточно распространен на Кипре. There is an excellent connectivity between Cyprus and Russia with regular flights from St. Petersburg and Moscow. So Cyprus is never really far away. Кипр недалеко находится от России, и у нас происходят частые перелеты между Санкт-Петербургом и Кипром. There is a very vibrant and active Russian-speaking community in Cyprus, so if you ever feel homesick, you can always spend some time with your compatriots who already live in Cyprus. На Кипре существует русскоговорящее сообщество, и поэтому, если вы будете скучать по дому, то вы легко можете найти их и поговорить с ними. And of course, I have to mention the climate, the history, the culture, and so many other interesting things you can do and explore while you're studying in Cyprus. И также я хочу отметить климат, историю, культуру и другие различные вещи, которые вы можете сделать на Кипре. Finally, although I'm not the one to give career advice, but if you're interested in tourism and hospitality industry, business, including MBA or accounting, then you can easily find something appropriate in a university in Cyprus because these courses are very popular and competitive. Также, если вы интересуетесь получением магистратуры, то также у нас есть популярные и известные курсы. I wish you all the best in your educational endeavors. Thank you for your attention. I will be happy to take any questions you may have. Спасибо за ваше внимание. Я буду рада ответить на все ваши вопросы. Thank you, Dimitris. It was a very nice presentation. Thank you very much. Thank you. Thank you for having me. So, anyone wants to ask something, please? Друзья, пишите вопросы в чате Димитрису, он с удовольствием ответит на все ваши вопросы. Либо включайте микрофон, нас не так много. Okay, maybe I should... Да, добрый день. Меня зовут Юлия. Хотела бы уточнить по поводу проживания. Как там, это кампус или нужно где-то будет там снимать? Ну, то есть как с этим дела обстоят? Про безопасность я уже задала вопрос, спасибо, ответили. Хорошо. So this is a question about the University of Nicosia and unique residences in particular. Да, проживание на кампусе. Можно, в принципе, проживать либо на кампусе в наших резиденциях университета Никосии, либо мы подберем вам жилье в апартаментах на территории кампуса. Стоимость разная, конечно же. Если вы выбираете проживание на кампусе в резиденциях университета Никосии, то стоимость варьируется от 550 евро до 650 в месяц, но в эту стоимость уже включены все коммунальные расходы, друзья. А это большое дело в Европе. Вы знаете, что коммунальные платежи – это очень серьезный пункт бюджета. Если вы решаете проживать в апартаментах на территории Академгородка, то стоимость будет от 350 евро. То есть варианты возможны. И у нас здесь вопрос: «Do you have anything for adults?»
Я понимаю, что это вопрос на русском вы хотели сказать относительно программ обучения, правильно? У нас есть магистратура, мы предлагаем программы докторантуры. Пожалуйста, пишите, какая программа вас интересует, друзья. И у вас, есть ли у вас вопросы генеральному консулу? Господин Асос сегодня с нами, готов ответить относительно вот в целом Кипра, проживание на Кипре, стране самой. Вот был вопрос про безопасность. So we had questions before, by the way, Mr. Asos, about how safe it is to live in Cyprus. Would you like to say something? Yeah, okay, about safety. I mean, Cyprus is one of the safest places in the European Union, so fairly safe, but like with every places in the world, people should practice common sense. That's true. Но вообще-то говоря про безопасность, вот настолько безопасно, что некоторые даже до сих пор не закрывают машину на ключ. И если вы бывали на Кипре, то вы знаете, что даже заборов как таковых нет, все достаточно открыто, никогда никто не зайдет на территорию какой-то виллы, дома и не начнет плавать в чужом бассейне, хотя, в принципе, например, никого нет, и вилла пустует. То есть вот настолько безопасно. Конечно, безопасность по городам варьируется, да, может быть, более безопасно, например, в Ларнаке, да, в Никосии, нежели в Лимассоле. Но в целом, говоря о безопасности, то по версии Всемирной организации здравоохранения Кипр считается самой безопасной страной в мире для студентов, раз уж мы говорим про высшее образование. Нужны ли визы? Visas. So people are asking about visas. Of course. Would you like to answer this question, Mr. Asos? Obviously, Russian citizens need a visa to go to Cyprus. And for the students, if I'm not mistaken, because I don't deal with them, there is a special procedure, but usually the university can help the students with that. So shouldn't be a big problem. Yes, am I right? Because I mainly deal with touristic visas. I can answer that very easily. For the student visas, I know it's a different procedure, but I'm sure Eugenia can help you with that. But even touristic visas, it's just a pro visa electronic form. It's so easy. Super easy. Everything is on our website. If you go on the website of the consulate, all the information is there. Can we provide our people with the link of your website? Just give me a second and I will try to copy it. Окей. Да, друзья, на самом деле, если вы приезжаете как туристы, то супер просто получить визу. Вы просто заходите на сайт, который сейчас господин консул предоставит в чате, и вводите свои данные в форму, и буквально через несколько часов получаете так называемую провизу, на основании которой вы заезжаете на территорию Кипра. Если мы говорим про студенческую визу, если вы поступаете к нам, например, в университет, то вы не можете заехать просто по туристической визе. Вам, конечно же, понадобится студенческая виза. И такую возможность университет представляет с помощью наших агентов, конечно же, в России, компания «Академконсалт», которая и поможет вам собрать необходимые документы на получение вот той самой студенческой визы. А мы уже, в свою очередь, как университет, каждый год ее продляем, дабы вы спокойненько доучились с этой визой весь период обучения, да, либо 4 года бакалавриата, либо 1,5 года, либо, если это докторантура, то 3 года. Востребованы ли на Кипре IT-специалисты? Могут студенты после обучения получить работу? Ну, мы слышали, я думаю, что не раз вы слышали такую историю, что Кипр заполонен айтишниками, да, и это на самом деле так. Равно как и юристы, айтишники,
предприниматели и так далее. То есть огромное количество компаний, большой спрос на этих специалистов. Вы знаете, что на Кипре находится штаб-квартира Wargaming, да? Вы слышали об этом. То есть все начинается вот там, в этом Wargaming. И наши студенты тоже туда трудоустраиваются, в эту компанию. Помимо Wargaming есть огромное количество других компаний, где наши IT-специалисты работают. Но, по крайней мере, наших русскоязычных студентов, тех, которых я лично знаю, кто уже закончил IT-программу, у них не было проблем с трудоустройством. Yes, I can see the link, Mr. Assas. Thank you very much. I will explain. So the first link is our website. It's all in mm-hmm. Russian. And then the second link, it goes directly to the ProVisa application. So if you just follow the instructions, you can get a pro visa within one day, a few hours really, and then you can go to Cyprus. Yes, it's all there, but if you have any questions about this, I can answer it. But I think we spend a lot of time translating a lot of things and putting everything on the website so people can see for themselves how it works. Yes. Друзья, господин консул предоставил ссылочку на сайт, официальный сайт, где вы можете, в общем-то говоря, оформить ту самую туристическую провизу в течение нескольких часов. С этой бумажкой, ее нужно будет распечатать, вы заезжаете на территорию Кипра как турист. Мы вас, кстати говоря, ждем. Первые туристы уже заехали на Кипр и уже наслаждаются замечательной погодой. У нас 26 градусов, тепло, в шортах уже мы, в футболках. Так что все замечательно. Что касается ограничений по передвижению по острову, для туристов нет необходимости отправлять никакие смски, нет ограничений в пребывании, да, на улице, как для местных жителей в связи с пандемией. Поэтому приезжайте смело и наслаждайтесь Кипром. Будут еще какие-то вопросы, друзья? Задавайте, не стесняйтесь, включайте микрофон, спрашивайте, либо пишите в чате. У вас есть шикарная возможность получить всю информацию про Кипр, про обучение на Кипре, про обучение в университете Никосии прямо сейчас, из первых уст. Вопрос такой от Юлии. Как организовано питание в кампусе? Это что касается университета. Хорошо, спасибо большое, Юлия. В университете имеется кафе и ресторан. Причем у нас есть программа «Кулинарное искусство», и наши специалисты, наши студенты заняли первое место в международных конкурсах именно по кулинарии на уровне, на глобальном уровне, можно сказать. Поэтому у наших студентов есть шикарная вот такая вот возможность отведать, да, попробовать их кулинарные шедевры на каждодневной основе. То есть вы приходите в столовую, в ресторан при университете и совершенно за минимальную сумму денег, очень бюджетно, можете пообедать. Сама я, равно как и другие сотрудники университета, мы постоянно питаемся на кампусе, потому что это не только вкусно, но и полезно, потому что, в общем-то, наши повара, они стараются всегда готовить вкусную, здоровую еду. Поэтому с питанием нет проблем. Плюс университет находится вот в таком районе Македонитисас-авеню, где есть огромное количество баров, ресторанов, кафе, общепита. То есть проблем с питанием, в общем-то, никогда ни у кого не возникало. Угу. Ирина, да? Ирина подключает микрофон. Нет, уже не подключает. Ну что ж, я думаю, что, в общем-то, вопросов уже нет и, наверное, не будет. Мы, наверное, отпустим, да, господина Асаса? Эльдар? Да, если у господина генерального консула больше нету какой-то интересной информации, которую можно озвучить, то если есть другие дела, то можно, в принципе, подключиться. Thank you. If you don't have anything else, in anything, any interesting information to say,
You can be free. Well, thank you for the invitation. What I wanted to say, I said, if anyone has, this is the last chance, any last question, otherwise I will leave you to it to continue with your session. No? Okay, then thank you very much. I wish you all the best and every success. Thank you very much, Mr. Asus. Thank you. It was nice seeing you. Have a good day. See you. You too. You too.